До интонации, до глаз выражения, детализации или воображения, до самых костей, чтобы было тошно, пытаю костей своего прошлого. Я держу их на старом заброшенном складе, среди сгнивших сломанных перекладин. Демонстрирую ссадины смеха ради цирка, если честно, я даже не знаю, чего я стою. Без осмысленных этих историй, мне кажется, я абсолютно пустое место. Здесь вся моя вымученная коллекция, ее бережно разложила по секциям. Там любовь несчастная, тут друзья, предавшие, безучастные, без вести пропавшие. Часть уставшего маминого лица и упавшая полочка для отца. Жечь дотла этот мерзкий склад, пусть пылает его фасад. На пепелище я выстрою сад, засажу цветами. Вместо причитаний свежесобранная клубника, тропинка, лес и река. Вместо неоправданных ожиданий летние каникулы, лющаяся строка. Вместо дурака с телегой хлама только горсть песка, да нотная гамма. Вместо размышления о тщетности бытия только медное пение соловья. Мне кажется, это я. Единственный верный я.